Сегодня rainy day. Так давно не было дождя, почти 3 недели, что он нас застал врасплох. И не только нас, но и прогноз погоды, в котором этого дождя не было. А дождик сейчас немножко накапывает, и пришлось пасти идти немножко попозже. Всего часа на полтора. На 2. И с нами маленький пастух. Вот такое вот местечко. Козы. Козы куда-то поперли. Козы! Что такое? Что такое? Да держи ты его. Пастушки сидят в Инстаграме. А козы что-то про нас забыли. Что-то возвращаемся. Дождик все так же брызжет. Настенька, сколько-то? Скоро домой придем. 57. В принципе, можно не трогать. Ну хватит. Да все, Саш, ты уже задул. Больше не надо, Саш. Сосновым воняет плохо. Am I top cat? Я снимаю просто наши призы. Погорела. Стараюсь снимать нормально. Нам какая-то странная конфета. Она такая вот сухая. И прям... Все вкусно, да? Еще мама приготовила какао, чтобы есть. Так получилось хорошее, но она один раз вспыхнула. Ага. Его горячего. Маша, смотри, какая зефир. И падает. О, Миша, сейчас все горит. Мишка, вот это да! Мама прям налетел костер. А давайте Саша подует, и все будет. Настя, пожарить? Надо. Ну, Саша хочет, чтобы все было по кайфу. Ну, просто я боюсь, она обожжется.